Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Украина ведет переговоры о прямых поставках сжиженного газа из США. Украинская компания «Нафтогаз» ведет переговоры с американскими производителями о прямых контрактах на поставки сжиженного природного газа из США. Об этом сообщил глава «Нафтогаз» Сергей Корецкий. Правда, он не сказал ни об объемах, ни о компаниях, с которыми что-то собирается подписывать, и вообще, как это будет поступать на Украину, если у нее нет своих регазификационных терминалов. Александр, пожалуйста, расскажите мне, что там с газом на Украине происходит? Разбудите меня через 100 лет и спросите, что происходит в газовой сфере Украины. И я отвечу. Так, ладно, самый очевидный ответ, я думаю, вы уже побежали писать в комментариях, но я отвечу чуть более просто. Они договариваются о закупках американского сжиженного природного газа. Первый раз о закупках американского сжиженного природного газа заговорили еще в 2017 году. Тогда еще президент Порошенко, кстати, где он? Президент Порошенко рассказывал о том, что «Ого, мы сейчас начнем импортировать американский сжиженный природный газ». В 2018 году он повторил эту светлую мысль. Эта же светлая мысль высказывалась и в 2019 году. В общем, масса была возможностей упомянуть СПГ из Соединенных Штатов и Украину. Ну и последние годы, в общем-то, не стали исключением. Несмотря на все резко изменившиеся условия, украинские газовики рассказывают о том, как они будут закупать газ в Соединенных Штатах. Более того, некоторые компании уже сказали: мы купили американский газ, мы его, ну не то чтобы доставили на территорию Украины, но мы его купили. Вы, потребители на территории подконтрольной Киеву, должны просто порадоваться этому факту. Ну вот, мы купили, мы через Болгарию его как-то там куда отправили, неважно, куда отправили. Не факт, что отправили на Украину, просто купили, хвалите нас за это. И вот выходит «Нафтогаз» и в очередной раз рассказывает о том, что, ребята, все спокойно, все будет американский СПГ. По сути, американский СПГ как таковой является символом. То есть его экономическое наполнение существенно меньше его медийного наполнения. И в этом смысле очень тяжело сконцентрироваться исключительно на миллиардах кубометров, на там сотнях долларов за 1000 кубов, вот на таких показателях, которые, да, кстати, на миллиардах кубометров, которые производятся, которые будут производиться, вот на всем этом очень тяжело сконцентрироваться, потому что от этого очень сильно отвлекает вот этот медийный шлейф. А медийный шлейф, ну, слегка безумен. Американский СПГ – это молекулы свободы. Американский СПГ вытесняет российский газ с европейского рынка. Американцы навязывают свой очень дорогой СПГ европейцам, чтобы что-то. Вот, правда, выясняется, что швейцарские трейдинговые компании, австралийские трейдинговые компании, европейские энергетические компании торгуют этим самым американским СПГ на европейском рынке. И одной из таких европейских компаний является компания «Орлен». Обратите внимание, что глава «Нафтогаза», среди прочего, заявил о том, что в этом году надо будет импортировать 5,8 миллиарда кубических метров Украине. Ну что ж, похоже на правду. Я, правда, удивляюсь тому, что он такую точность допустил, прям 5,8, а может 6 миллиардов кубов вы импортируете. Тут еще просто до конца года есть некоторое время, всякие обстоятельства могут возникнуть, о чем я скажу чуть позже. Пока лишь обращу внимание, что он заявил, что порядка 10% этого объема, который вот импортируется сейчас, импортируется за счет американского СПГ, который завезла в Польшу польская компания «Орлен», ну и поставила этот СПГ на Украину. И тут мы возвращаемся к Петру Порошенко. Не то чтобы нам очень этого хотелось, мы мы перебарываем себя и возвращаемся к Петру Порошенко с тем, чтобы напомнить, как он рассказывал о том, что мы тут договорились с поляками из компании «Пгник» о том, что они будут завозить СПГ на свою территорию, а мы будем его получать тут, на Украине. Красота-то какая! Вот. Тогда, в общем-то, справедливо отмечалось, что нету прямых газотранспортных мощностей, которые позволили бы прокачать газ, прокачать
газ, который получился в результате регазификации СПГ, поступившего из Соединенных Штатов на польский регазификационный терминал Свиноустьце в сторону Украины. То есть, ну, нету трубы, которая бы соединяла Украину и это самое Свиноустье. Там те мощности, при том, которые соединяли Украину и Польшу, были крайне ограниченными, что ставило под сомнение, в принципе, перспективы организации импорта. Но тогда перспективы организации импорта казались сомнительными, потому что они касались там 2 миллиардов кубов, а это было очень мало. То есть 2 миллиарда кубов на тот момент это было смешно. Потому что Украина при Порошенко потребляла 32-35 миллиардов кубических метров. Ну, в зависимости от того, какой год мы возьмем. Потом при Зеленском она стала потреблять 28-30 миллиардов кубических метров. Но это не потому, что один президент оказался лучше другого. Нет, просто Украина на протяжении всей истории своей независимости сокращала спрос на газ. По тем или иным причинам. Главная из этих причин была деиндустриализация. И Украинская ССР отвалилась от Советского Союза, имея годовой уровень потребления порядка 100-110 миллиардов кубов. К 2008 году потребление газа на Украине сократилось до 65 примерно миллиардов кубических метров. В 2009 оно сократилось еще на 15-20 миллиардов кубов из-за экономического кризиса. И потом до 2013 года включительно колебалось на уровне где-то 40-45 миллиардов кубов. Ну а после 2014 года включительно этот показатель стал сокращаться. Обратите внимание, 100, 110 в начале, к 2013 году где-то 45 миллиардов кубов, то есть более чем двукратное сокращение. И это не объяснить географическим фактором. Там потом добавился географический фактор, и сократилось потребление газа еще и за его счет. Однако дальше на этот географический фактор начала накладываться деиндустриализация, которая благополучно продолжалась, простите за слово благополучно, и дегазификация, потому как население Украины, столкнувшись с реалиями европейской интеграции, заметило, что вместо европейских зарплат и пенсий, ну, по крайней мере, вместо того, как представлялись европейские зарплаты и пенсии, в реальности они немножко меньше в среднем, чем они представляются, пришли европейские платежки. Притом, скажем так, не в полной мере даже европейские платежки, потому что это было бы слишком жестоко, но что-то очень на них похожее, потому что система тарификации была изменена, были внедрены, пусть частично, пусть периодически они отключались, потом включались опять, потом опять отключались, потому что население не тянуло, и промышленные потребители не тянули. Так вот, включилась европейская система тарификации, которая была завязана на биржевые показатели. Это тоже важно для нас, вот эти самые биржевые показатели. Еще раз, в полной мере она, конечно, не заработала, тем более сейчас она вроде как работает формально, но не очень. Но это все равно привело к тому, что за газ пришлось платить более чем в 10 раз больше, чем платили при кровавом тиране Януковича. Кстати, где он? Так вот, при кровавом тиране Януковича платили там 750 гривен за 1000 кубов, а тут в какой-то момент пришлось платить и 8, и 9, и в какой-то момент там что-то 11 тысяч гривен за 1000 кубов. Ну, мягко скажем, довольно существенная разница. На этом фоне люди сказали, часть людей, по крайней мере, сказала, не-не-не, спасибо, мы как-то без газа обойдемся, мы вот дровишками потопим, потому что, это мы не вывозим, извините, подвиньтесь. И к 2021 году включительно потребление газа на Украине до 28 миллиардов кубов сократилось. Однако, все равно импортировать во времена послемайданные приходилось, порядка 10-15 миллиардов кубов. На этом фоне 2 миллиарда кубов, которые можно было обеспечить со стороны Польши, были смешны. Это ни о чем. Как бы в медийном плане, опять же, можно было рассказывать, американский СПГ через Польшу к нам придет, а в реальности это, мягко скажем, ни на что не влияло. Кроме, опять же, платежек, потому что платежки, да и то влияло бы косвенно. Порошенко ушел, Зеленский пришел, вроде как Зеленский уже не в полной мере президент, такой, знаете, президент в суперпозиции. Такой
Президент Шрёдингера, давайте так его назовем. А, а тем не менее, польское направление поставок СПГ, вот видите, опять мелькает в информационном поле. А компания Урлен-то при чем тут? ПГНиГ какая-то была. Ну, просто она поглотила эту самую государственную компанию ПГНиГ. И теперь Урлен выполняет заказы, связанные с доставкой. Точнее, как? Именно Урлен теперь владеет теми контрактами, которые вот выполняла ПГНиГ. А контракты эти с американскими заводами. То есть на заводе компания Урлен берет газ, американском заводе, и дальше куда-то его везет. Заводу от этого ни холодно, ни жарко, куда дальше этот газ пошел. Завод свои денежки получил за сжижение. Куда дальше эти иностранцы поволокли этот газ, вообще не важно. Ну вот компания Урлен везет, в частности, в Польшу. В Польше есть потребности, в Польше, в общем-то, довольно платежеспособный спрос. Это не благодаря польскому руководству, а скорее вопреки ему, ну и благодаря европейской системе, опять же, тарификации, которая завязана на биржевую основу. Если вдруг газа начинает не хватать, биржевые котировки поднимаются, газа избыток, биржевые котировки опускаются. Вот, они опустились, газ куда-то ушел, опять нехватка газа, опять биржевые котировки поднялись. Мы за последние 1,5 года вот эти качели наблюдали. И, собственно говоря, поэтому продавать американский газ на территории Европейского Союза остается выгодным. Ну, а потом еще можно его перепродать кому-то из соседей. Ну, вдруг у вас избыток образовался. Вот, видимо, такой избыток образуется, ну, или, по крайней мере, на Украине образуется тот самый платежеспособный спрос. Вообще, это была большая мечта Польши, которую они хотели реализовать. На самом деле, тут вообще столько историй, вот в одном этом утверждении человека из «Нафтогаза». Так вот, у компании, точнее, у Польши была большая мечта стать европейским газовым хабом. Сначала они хотели добывать у себя сланцевый газ. Они даже рассказывали о том, что, ну, ребят, вот у нас тут сланцевого газа, нам американцы сказали, на 400 лет. С ума сойти. Сейчас начнем добывать, зальем сланцевым газом всех. Потом оказалось, что ну, американские геологи немножко ошиблись, точнее, как американские прогнозисты. Ну, немножко ошиблись. И экономически обоснованную добычу в Польше организовать было невозможно. Ну, собственно говоря, до сих пор ее и нет. Хотя вот еще 15 лет назад утверждали, о, не сегодня-завтра поляки всех зальют своим газом. И польское руководство, кстати, где оно, тогда говорило, что вот мы сейчас начнем экспортировать газ. Мы сами себя будем удовлетворять вот этой вот своими поставками и будем удовлетворять всех соседей. Мы построим газопроводы. Кстати, чехи, не хотите ли купить у нас газ? Чехи сказали большое спасибо, не надо. Тогда стали поляки смотреть вокруг, пока сланцевый газ не добыли, чтобы найти покупателей. Ну и последнее, что здесь хотелось бы сказать. Сейчас в подземных хранилищах газа Украины накоплено 7,8 миллиарда кубов. То есть они приблизились к тем показателям, которые были на момент начала отопительного сезона прошлого года. И, скорее всего, они их уже превысят. Но проблема вот в чем. Прошлый отопительный сезон был довольно мягким. И была внутренняя добыча. И половину этого отопительного сезона газ шел через Украину, из России в Европу, и можно было легко оформлять импорт. А теперь первое. Не факт, что будет такой мягкий отопительный сезон. Ну, просто потому что может быть так же холодно, как было в 23-24 годах. Второе. Появились проблемы с добычей. Почему нужно увеличивать импорт газа? Ведь в прошлом году меньше 2 миллиардов кубов было импортировано, а тут почти 6 надо импортировать. Проблемы с добычей образовались, и они никуда не денутся в течение отопительного сезона. И третье. А третье, дорогие друзья, заключается в том, что нужно будет обеспечивать физический импорт газа из ЕС и надеяться на сохранение работоспособности газотранспортной инфраструктуры. Резюмируем. Газа, скорее всего, к началу отопительного сезона будет больше, чем в прошлом году, но отбор этого газа из ПХГ может быть в гораздо больших объемах, чем был в прошлом году. Если он будет хотя бы как был в позапрошлом, даже теоретически возможные объемы наполнения уйдут в ноль. На этом все. Всего хорошего. Александр, большое спасибо за комментарий, друзья. Подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, подписывайтесь на телеграм-канал Александра Фролова, ссылка будет в описании и закрепленных комментариях. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, что мы и дальше также бодро вещаем на всех площадках без монетизации, исключительно благодаря вашей финансовой поддержке. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.